Спасибо огромное. Повестка дня. Сергей Федорович, еще один, вопрос. хорошо, с Было открыто письмо работникам ПВРЗ, я его озвучивал, но как бы никакой реакции на это письмо не было, и люди обращаются к вам с просьбой, может быть, вы поспособствуете встретиться с Бурцевым где-то в, рам... ну, в пределах исполкома, потому что ну, возможности наладить диалог у них не получается. Я знаю, у нас был положительный опыт, когда вы организовали встречу с директором рынка. Мы провели такую встречу, и у нас получился конструктивный разговор, и результатом в итоге мы добились. Если Спасибо. бы вы помогли этим людям э, также саму встречу провести с директором ПВРЗ, может быть, это было бы даже неплохо. Помните, мне для... Потому что реакции а на это письмо это никакого нет. Отношения абсолютно позволяют. Я думаю, что за этим ничего не стоит. Там свет <свят> э, естественно или неестественно. Э, Геннадий Егорович э, очень, очень ответственный руководитель. Я думаю, что я Обращу внимание Сергей на то, Федорович, что? еще как бы в этом в этом ключе, может быть, наше коммунальное предприятие как-то могло эту информацию светить, потому что к Сигме обращались, они вроде бы интервью взяли, но не показали по каким-то их э, взглядам. но коммунальное предприятие ТРК Лозовая могла бы выслушать их точку зрения и чтобы как бы понятно было этот вопрос и гражданам города, потому что, Я думаю, что не Да, если не бы вы, вы дали такое поручение ТРК Лозовая, это да было бы неплохо скажу так, опять, полномочий у меня как мистер вмешиваться во внутренние дела предприятия нет, но я думаю... Ну, порекомендовать это вы хорошо. можете. Хорошо, да.